Сегодня видео будет посвящено лучшим, атмосферным и просто интересным играм на телефон. Такой и даже такой. Или вообще планшет. И всем привет, братюни-сестрюни. Меня зовут, как всегда, Лайк. Ставь лайк, если скачаешь хоть одну игру. И комментарий, который останется без ответа, попадет в следующий выпуск. Усаживайся поудобнее, наливай чаёку. Но мы с тобой начинаем ролик. Допустим, вы согласились отправиться в увлекательное и опасное приключение в захватывающем мире сказки. В этой интересной игре под названием Mad Tale мы будто в книге. Вы становитесь частью команды бойцов, и сразу же вас ждут встречи с ужасными монстрами и другими опасностями. Как игрок вы будете сражаться с монстрами, и чем больше монстров вы побеждаете, тем сильнее и опытнее становитесь. Вас ждет увлекательный процесс, в котором вы будете атаковать монстров, получая опыт и награды. Вот эти награды помогут вам стать еще лучше и сильнее. Вам предстоит выбрать целых 5 персонажей, где каждый с уникальными способностями, атрибутами и оружием. И все это для того, чтобы создать свой уникальный отряд. Вы сможете улучшать их способности и снаряжение, чтобы стать настоящим героем. К тому же игра вас порадует яркой и красочной графикой, а музыка добавит атмосферы. Здесь также много заданий, которые помогут вам повысить уровень и стать сильнее. Особенностью Mad Tale является разделение экрана, как будто у вас в руках Nintendo 3DS. Вам нужно будет искать и улучшать редких персонажей, чтобы подготовиться к захватывающим сражениям 1 на 1. Игра предлагает режим рогалик, где вы можете сразиться с боссами и получать ценные награды. Но здесь интересно то, что каждый шаг в этом режиме непредсказуем, и вы никогда не знаете, что ждет вас дальше. А что касается персонажей, то у каждого из них есть своя уникальная история. В игре вы сможете встретить как красную шапку с железной цепью или загадочную зеркальную королеву. Даже новый персонаж по имени Ахиллес с необычными способностями присоединился недавно, и он точно стоит внимания. И не так давно в игре появилось обновление, новая система под названием Галерея Пробуждения. Это что-то новенькое и интересное, что добавляет свежих ощущений в игре. Ну а ссылочку на игру и промокод ты найдешь в описании к видео. Это прикольная игра. Механика похожа на Among Us, на которой она явно основывалась, с той лишь разницей, что экипаж корабля заменен на головастых животных. В одной игре участвует до 9 игроков, где случайным образом один из них принимает роль убийцы. Он должен будет как можно незаметнее прибить всех остальных игроков и постараться не быть пойманным с поличным. Остальным, в свою очередь, нужно выполнять небольшие задания в виде головоломок и мини-игр. Например, предстоит зажечь свечи, найти отпечатки пальцев на коже, собирать пазлы, соединять трубы и многое другое. Если во время игры вы найдете тело вашего товарища, срочно собирайте совещание, где вы сможете обсудить, кто это мог быть. А во время совещания все могут общаться между собой при помощи голосового чата, что позволяет гораздо быстрее выяснить все обстоятельства. В целом довольно прикольная игрушка, где вам придется проявить свое мастерство в скрытности или дедуктивные способности расследователя. Лайт, передай привет Антону, пожалуйста. Без проблем. Антоха, привет тебе. Это хардкорная игрушка, где главный герой причудливый человек, по пояс погруженный в некий горшок с молотком в руках. Ваша цель – помочь ему добраться до вершины горы. Проблема в том, что сделать это будет нереально сложно и потребуются стальные нервы, чтобы выдержать гнев и разочарование. Поэтому у всех, у кого нервы ни к черту, очень не советую в нее играть. А так вроде прикольно. Это тайтл от инди-разработчика. Действие игры происходит в небольшой квартире, и вокруг нее ситуация требует от вас многократного прохождения 12-минутного цикла. Только так вы сумеете разгадать тайну происходящего. По сути, главный герой находится в петле времени. Чтобы выйти из нее и переломить ситуацию, вам необходимо понять, что происходит, и найти оптимальный способ действий. Если он не был найден, то цикл повторяется, а воспоминания о происходящем сохраняет только главный герой. Сюжет же вращается вокруг прихода в квартиру полицейского, обвиняющего жену главного героя в убийстве. В ходе возникновения конфликта она гибнет, и задача становится предотвратить такой исход событий, предварительно разобравшись во всем, включая мелочи. Каждый цикл, отведенный на принятие решений, длится 12 минут реального времени. Но игра далеко не так проста. Каждое решение и каждая фраза здесь имеет значение и влияет на ситуацию, поэтому следует запастись терпением. Но это очень крутая головоломка, и того точно стоит. Да,
Поистине легендарный шутер портировали на наши мобилки. Действие Quake 4 происходит после событий второй части. Вы играете за Мэтью Кейна, элитного бойца, который продолжает бравое дело. Q2 борется с инопланетной нечистью типа строгами в атмосфере космического корабля. Мэтью сбивают, однако ему удается остаться в живых. Вам необходимо пробраться в жерло врага и уничтожить его важные объекты. Вы будете сражаться не только против киборгов и других механических созданий, но и против бывших людей, которые подверглись мутациям и теперь представляют опасность. Проходите уровни, выполняйте задания, находите новое оружие и собирайте аптечки и доспехи. А для каждого оружия имеется свой апгрейд. И если подытожить, то визуально Quake 4 выглядит отлично, учитывая, что она вышла 13 лет назад. Вам очень повезло, если вы еще играли в этот шедевр. А теперь у вас есть уникальная возможность окунуться в этот мир уже на своей мобилке. И да, скачать ее можно будет у меня в телеграм-канале, а ссылочка будет, как всегда, в описании. Тут вы будете управлять полицейским участком в мрачном городе, который погружен в хаос, бандитизмом и коррупцией, и ваша главная задача будет дотянуть до пенсии. Вы играете роль Джека Бойда, начальника полиции города Фринбурга. Вам осталось полгода до пенсии, и вы должны успеть за это время заработать $500 000. Сами решайте, как вы это сделаете. Будете честным копом или пойдете на сделку с мафией, следуйте букве закона или применяйте незаконные методы воздействия на подозреваемых. Но помните, все решения имеют последствия. К особенностям игры можно отнести захватывающий сюжет, необычная графика, неоднозначные решения, которые вам придется выбирать, и несколько концовок. Интересная игрушка для любителей проходить разные испытания на авто. Карта здесь представляет из себя сложные полосы препятствий с крутыми горками, ухабами и другими не очень приятными для вашего авто сюрпризами. Всего же в игре таких трасс около 50. Вы будете управлять внедорожниками, которые при правильном подходе смогут пройти любые из вышеперечисленных испытаний. Все будет зависеть только от водителя, то бишь от вас. Отдельно стоит отметить неплохую графику. И в целом, кто соскучился по такому жанру игр, очень советую поиграть. Это прикольный шутер в формате команда на команду. Понравится всем любителям PvP механик. Игра стала одним из лучших представителей жанра для наших мобилок, благодаря разнообразному игровому процессу, включающему 8 режимов, соло и кооперативные бои, возможность создать клан, 14 карт, 50 моделей оружия и довольно хорошую графику. Побеждая и зарабатывая деньги, можно будет покупать новое оружие, броню, аптечки и гранаты. Очень советую поиграть тому, кому нравится Standoff 2. Помню свою первую GTA. Если мне не изменяет память, то это была Vice City. А ты помнишь свою первую GTA? Напиши в комментариях. А это у нас небольшое ответвление. По сюжету игры главный герой Тони, который знакомый из предыдущих частей, возвращается в родной город и прямиком с аэропорта направляется в особняк мафиозного главаря. Парень понимает, что за годы его отсутствия в Либерти-Сити много что изменилось. И на протяжении 70 миссий вам предстоит приложить все усилия, чтобы помочь ему вернуть свой авторитет. По ходу игры вы будете выполнять разные поручения, принимать участие в перестрелках, угонять автомобили. Помимо основных сюжетных заданий, также придется проходить дополнительные миссии. Это крутой хоррор-квест. Главный герой повествования является человек, который решает посетить студию, где делаются мульты, где когда-то работал вместе с другом. Придя в это место, он не находит своего старого приятеля, зато обнаруживает, что все нарисованные герои ожили и настроены довольно враждебно. Теперь ему предстоит разгадать все головоломки и встретиться с призраками прошлого. Пугающая атмосфера, стильная рисованная графика и напряженный сюжет. Именно этим игрушка и запоминается. Мне понравилось, поэтому как минимум советую посмотреть. Но это у нас, как обычно, бонусная игра, где ты уже сейчас можешь записаться на пререгистрацию, и когда она выйдет, поиграть в нее самым первым. Это шутер, напоминающий CSGO, ну или Valorant. Выглядит очень интересно, поэтому ждем. Ну а меня звали, как всегда, Light. Ставь лайк, а также можешь посмотреть вот эти крутые топы. И всем пока-пока.